поступила в официальный сервисный центр Deutsche Mechanica для восстановления. Продиагностируем, выявим причину, почему она неисправна. И на все работы и запчасти предоставим гарантию. Фаворит Sensor Logic сделана в Германии. Данная посудомоечная машина является полноразмерной, встраиваемой в мебель. Восстановим, проверим и на все работы и запчасти предоставим официальную гарантию от сервисного центра Deutsche Mechanica.